Вот мы приехали в Тюхтет. Выехали в 6 часов вечера. Сейчас уже время 12 часов ночи. Мы делаем табор. Разожгли костер. Вот идет мой сынок, несет дрова. Будем ставить палатку, не снимай, пожалуйста. жарить шашлыки. Я не снимаю, я видеоблогер. Ты просто так, что ли, говоришь? Да. Снимай же. Там Степа тоже за дровами пошел. А я хранительница очага. Видите, какой очаг у меня горит? Да. Все, давай половину спирали, Катюша. Зачем? Да, Ну, не что, тратить, порядок. чтобы даром. Хотя бы, блин, а тут 4 штуки уже горит. Ты что, таких длинных? Мгм. Давайте 2 затушим, 1 оставим. Тем более от костра будет все равно много. Нет, да сейчас уже не будет уже. Всё, не будет, это будет. Они уже все убежали. А, Тем более это- а где спираль-то? Вот одна. Вот и вот. А оставим на палке. Мгм. Понятно. Как прокомментируйте дорогу? Отлично. Вы устали? Нет, Нет? я же тебя любую. Ты же меня вела, моя принцесса. Да. Ну-ка, сыночек. Ты мне не сожги куртку-то. Ну, Степа, надо убрать. Вот так давай. А так на стульчик. Все, что-то уходит от этого, сгорелась хуйня. Надо, наверное, воды приготовить, да? И меня подкапывать. Вот шашлыки мы тут пекем. Значит, что, блядь, возить что ли с собой? Возить что ли с собой это? 2 кирпича, что ли, всегда? Надо что-то подумать насчет этого. Ну, еще кирпичи возить. Ну, я тоже так думаю, кирпичи. На озерах, понятно, камни везде найдешь. Мангала не хочу с собой возить, он что-то мне очень показался. Ух ты, скоро шашлычки-то будут готовы. Действительно разваливается. Вот, вообще мне не нравится нихуя. Так, ладно, я пошел. снимай. Вот мы проснулись в 6 утра. Степашка. Ну, правда, время уже 7 утра. Ну, еще нет, всем вот такая тут красотища. Костер у нас горит. Сейчас пойдем к главному ягоднику. Не можем никак его растолкать. Он спит вот в этих апартаментах. Вот тут какая красивая поляна. Лес. Вороны орут. Ночью пели соловьи. Итак, где мой сыночек? Главный ягодник. Скажите доброе утро людям. Вас смотрят в прямом эфире. Егор, вставай, мы ждем тебя только. Я тебе уже полчаса дала. Ты все еще спишь. Давай, все, вставай. Егора, вставай. Мы же сейчас уйдем, ты потом что будешь один делать? Нам нужна твоя помощь. Так что вот наш джип. Вот это я. Здравствуй. Вот тут мы ночевали. Приехали по ночи, ничего не видели. А? Главный ягодник еще спит. Сейчас будем пить кофе. Вот такой вот нашла огромный муравейник. Раскопанный медведем, наверное. Вон их тут сколько. Кишит. А там они живут, строят новый, работают.
Муравьишки. Такой большой был. Раскопал медведь. Вывернула пень. Видать, был сильный ураган. И тут вот так вот вывернуло такое огромное дерево. Просто корневая система. 2 этажа. Досталась. Такая яма. А вот оно дерево. Вот такое оно длинное, большое было. Вот так вот получилось. Да, такой силы ветер бывает. Осиное гнездо нашла. Вот оно так на ветке на дереве. И такое большущее. И вот наша добыча. Насобирали мы 2,5 ведра за целый день по ягодке. Теперь дома переберем это все. И будут у нас витамины. Все, мы поехали домой. Уставшие, но счастливые. Не очень. Дорога даже есть. Виктория дерево отказалась смотреть. Вот здесь еще одни есть. Охотники на ягоду. Мальчишки.